Распоряжением губернатора создан оперативный штаб по подготовке к проведению выборов. Я являюсь одним из руководителей этого штаба. Кроме этого, этим же распоряжением созданы аналогичные оперативные штабы во всех районных администрациях. И рекомендовано миским головам то же самое, сделать такие же самые штабы для оперативной работы. С этими всеми штабами мы установили контакт и мониторим весь процесс, который происходит на территории области. Два раза в неделю с этих штабов мы получаем информацию о подготовке избирательных комиссий. На сегодняшний день, вы знаете, все 17 окружных комиссий приступили к работе. Мы проверили их материально-техническое обеспечение, практически замечаний по комплектации мебелью, техникой, связью у нас нет. Что касается подготовки и формирования окружных комиссий. Вы знаете, что окружные комиссии сегодня формируются методом жеребьевки, руководящий состав. Такая жеребьевка прошла. На сегодняшний день большинство руководящих должностей в этих окружных комиссиях получила Батькивщина. На втором месте две политические силы – это удар и партия регионов. А на третьем месте – громада она получила четыре руководящие должности в наших окружных комиссиях. Несколько слов скажу о кандидатах. Если анализировать, кто же зарегистрировался, то я вам скажу, 50% где-то это новые лица, ну и 50% это уже известные нам наши политики. Несколько слов скажу об особенностях старта избирательной кампании. Вы знаете, на сегодняшний день очень активно, вы, наверное, видите это, используется так называемая косвенная, непрямая реклама. То есть люди еще не зарегистрированы, партии не зарегистрированы, но бигборды и все остальное активно применяются. В заключение хочу сказать что руководство областной администрации поставило перед нами четкую задачу сделать, чтобы Днепропетровщина показала выборы на высоком уровне, чтобы они прошли честно, демократично, прозрачно. И я уверен, что эту задачу мы решим.